Dumped forces of the Russian Federation continue the special military operation. In the Kupiansk direction, the assault detachments of the Zapad group of forces carried out offensive actions in the assigned areas of responsibility and improved the tactical situation. With the support of aviation, artillery fire and heavy flamethrowers for attacks by assault groups of the 67th Mechanized, 68th Jaguar, 25th Airborne and 95th Air Assault Brigades of the Ukrainian Armed Forces were repelled close to Senkovka of Kharkov region, Novoyegorovka and Novoselovskoye in Lugansk People's Republic. The enemy losses in this direction during the day amounted to up to 170 Ukrainian troops, 1 tank, 5 armored fighting vehicles, 3 pickup trucks, 1 US-made M777 artillery system, as well as 1 T-20 howitzer. In the Zaporozhye direction, 4 attacks of the Ukrainian 65th Mechanized Brigade near Robotino in Zaporozhye region were repelled by competent actions of the Russian units, air strikes and artillery fire during the day. Up to 80 Ukrainian servicemen, 4 motor vehicles, Polish-made Krupp and German-made Panzerhaubitze 2000 self-propelled artillery systems, 1 D-30 gun, 3 US-made M119 howitzers and 1 US-made AN-TPQ 48 counter-battery radar station have been neutralized. In the Donetsk direction, units of the Yuk group of forces in close cooperation with aviation and artillery repelled 3 attacks by Ukrainian armed forces units near Nevelskoye, Mayorsk and Kordumovka in Donetsk People's Republic. The enemy has suffered losses of up to 180 Ukrainian troops, 3 armored fighting vehicles, 3 motor vehicles, 1 Gvozdika and 1 Akatsia self-propelled artillery systems, as well as D-30 and D-20 howitzers in this direction in the past 24 hours. In the Krasny Liman direction, the Center Group of Forces units, aviation, artillery and heavy flamethrower systems inflicted losses on the units of the Ukrainian 21st Mechanized Brigade and 5th National Guard Brigade of the Armed Forces of Ukraine, close to Ямполовка in Donetsk People's Republic and Червоная Діброва in Lugansk People's Republic. During the day in this direction, the enemy suffered losses of up to 60 Ukrainian troops, 2 armored fighting vehicles, 2 pickup trucks and 1 D-30 howitzer. In the South Donetsk direction, aviation and artillery of the Vostok group of forces inflicted fire damage on clusters of Ukrainian manpower and hardware close to Staromayorskoye and Urozhaynoye in Donetsk People's Republic. In addition, 2 Ukrainian sabotage and reconnaissance groups were disabled near Rovnopol in Donetsk People's Republic. The enemy losses amounted to 145 Ukrainian troops killed and wounded, 1 tank, as well as 1 American-made M109 Paladin self-propelled artillery system during the day. In the Kherson direction, up to 20 Ukrainian troops, 3 motor vehicles and 1 Gvozdika self-propelled howitzer were destroyed by fire. Operational tactical and dummy aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged Ukrainian manpower and hardware in 143 areas during the day. 1 P-18 radar for detecting and tracking air targets was neutralized near Zaporozhye. 2 command posts of the Ukrainian 67th Mechanized and 81st Air Mobile Brigades were eliminated close to Serebryanka and Dronovka in Donetsk People's Republic. Russian air defense forces have intercepted 1 HIMARS MLRS projectile during the day. Moreover, 18 Ukrainian unmanned aerial vehicles were shot down close to Shipilovka, Privolye, Makeyevka in Lugansk People's Republic, Berestovoye, Kurdyumovka in Donetsk People's Republic, Chistopolye, Lyubimovka, Mirnoye and Inzhinernoye in Zaporozhye region. In total, 462 airplanes, 246 helicopters, 5,970 unmanned aerial vehicles, 431 air defense missile systems, 11,457 tanks and other armored combat vehicles, 1,144 combat vehicles equipped with MRLS, 6,011 field artillery cannons and mortars, as well as 12,390 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The armed forces of Ukraine shows footage of destroying enemy equipments in front line. One by one, the combat equipment of the Russian soldiers was neutralized. In 6 hours, the FPV drones of the Special Forces of Ukraine, corrected by the 30 Kai scouts, hit 5 units of enemy equipment, 2 D-20 guns, 1 D-30, Estrela air defense system and a Kamaz. Excellent cooperation was demonstrated by the fighters of the tactical group TSSO-A and the aerial scouts of the
Vyloy Command, of the 30th Separate Mechanized Brigade, wrote the statement. The armed forces of Ukraine continue to conduct an offensive operation in the Melitopol direction, are entrenched at the achieved boundaries, and carry out counter-battery countermeasures. During the past day, the aviation of the defense forces made 11 strikes on enemy personnel concentration areas and 2 strikes on anti-aircraft missile systems. In the last 24 hours, units of Ukraine missile forces and artillery struck 3 areas of concentration of personnel, weapons and military equipment, 2 ammunition warehouses, 1 control post, 1 artillery device on a firing position and 1 heavy flamethrower system TOS-1A of the enemy. The armed forces of Ukraine reported on August 23 that Russia had lost 258,820 troops in Ukraine since the beginning of its full-scale invasion on February 24, 2022. This number includes 480 casualties Russian forces suffered in the last 24 hours. According to the General Staff of Ukraine's Armed Forces report, Russia has also lost 4,373 tanks, 8,488 armored fighting vehicles, 5,318 artillery systems, 722 multiple launch rocket systems, 491 air defense systems, 315 airplanes, 316 helicopters, 4,324 drones, 18 boats, 7,745 vehicles and fuel tanks and 800 special equipment. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт про нашу активність цими днями. 4 візити: Швеція, Нідерланди, Данія, Греція, саміт Україна-Балкани, переговори на полях саміту з Болгарією, Сербією, Хорватією, Чорногорією, Північною Македонією, Молдовою, президенткою Єврокомісії. Повертаємось додому із новою політичною підтримкою, новими домовленостями. Територіальну цілісність України всі чітко підтверджують, літаки для України будуть, додаткова бронетехніка буде, ППО посилимо, економіка, наш експорт, європейська та євроатлантична інтеграція. Практично на всіх зустрічах говорили про захист маршрутів експорту через Чорне море та через коридори солідарності по суходолу. Дуже важлива домовленість з Грецією, за якою я особливо вдячний прем'єру, це готовність Греції взяти патронат над відновленням нашої Одеси. Рішення не лише змістовне, але й дуже символічне, наповнене багатьма історичними та культурними сенсами. Загальний підсумок цих днів – Україна стала сильніша. Я хочу відзначити сьогодні також Люксембург. Дякую за приєднання до декларації групи 7 щодо безпекових гарантій. Кожен тиждень додає нам нових безпекових можливостей. Дякую усій нашій команді, яка працює заради цього. Ще одне, в Києві відбувся щорічний ветеранський форум, мав честь відкрити його своїм зверненням. Дуже сподіваюся на те, що всі державні посадовці, які беруть участь у форумі, будуть максимально уважно дослухатись до потреб і пропозицій нашої ветеранської спільноти. Українська політика героїв, тобто українська ветеранська політика, має бути результативною, і буде. Це відповідальність кожного профільного посадовця. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Слава Україні! Сьогодні будуть вручені награди найбільш відлічившимся воєнослужащим 127-ї мотострілкової дивізії 5-ї общовойскової армії. Золотых звезд Героя России удостоены лейтенант Александр Сергеевич Леваков и ефрейторы Филипп Александрович Евсеев и Алексей Михайлович Неустроев. Этот слаженный танковый экипаж вступил в бой с превосходящими силами противника и совершил, казалось бы, невозможное, совершил подвиг. Не только одержал победу в бою, но и спас своих товарищей, чей танк оказался подбитым. Звание Героя России также удостоен старший лейтенант Расим Рашидович Баксиков. В ходе напряженных боев он действовал мужественно, проявил личную храбрость и героизм.
Медаль за отвагу будет вручена ефрейтору Илье Вадимовичу Гаврилову. Грамотно используя беспилотник, он обнаружил врага и точно скорректировал огонь нашей артиллерии. Его эффективное взаимодействие с экипажем танка помогло выполнить сложные боевые задачи. Дорогие товарищи, обращаюсь сейчас к нашим военнослужащим. Благодарю вас за службу, горжусь вами. И, конечно, еще раз от всего сердца поздравляю всех граждан России с 80-летием победы в Курской битве, на Курской дуге. Благодарю вас. Прием, прием. Ура, мастеру. Ибо. Пусть накрывают, пусть работает, пусть поработает, пусть работает. Да они будут работать 5 минут максимум. Танк уже ебашит туда. Все, блядь, трехотня должна началась. Танк заходит вначале. Танк уже едет, сейчас по танку еще будет хуярить. Танк уже по лесополке хуярит. По Сахалинской. На, сам принимай решение. На связи. А что давай туран гонем? Не надо. Не надо. Он уже проехал бэху сгоревшую. Нормально, там еще, блядь, расстояние, ебать его в рот. Ну смотри, чтоб не зацепил нахуй ничего. Так они-то будут хуярить-то, блядь, вот сюда вот нахуй. Ой, блядь. Блядь, что ты тупишь? По 144 они будут работать. Это ей, они будут заходить туда, блядь, что же. Я понял. Че работать будет? Че не с чего не будет? Тут непонятно, тут на два направления идет сейчас. Хуйня, блядь. У нас, от наших. От наших НСВТ будет работать. А, НСВТ, АГС и сапог. Блядь, как бы не сапогом, по своим не уебали. Поехала, поехала техника. Наблюдая, поехали. Два танка, четыре бро, пять бронемашин. Наблюдайте, Птурон, скажи. Птурон, юрист, работайте, идет. Два танка, четыре техники. В сторону 144-й точки. Пусть наблюдают ее. СПГ тоже работайте, там по полю хуярит. Два танка, четыре бронемашины. Так НСВ по БХ может ебать. Восемь бронемашины. Ебать. Вы где вот эта большая? Скажи, восемь бронемашины на сос... Пизда, сейчас танк рас... Саратов, там один наш танк. Да я-то принял, я наблюдаю то, что со 124 точки на 144 идет 8 единиц техники. А у нас там один Алеша. Ну один Алеша, блядь, и накройте хотя бы одну хотя бы. Алеша не наш, танк, ёпта, блядь, который на Володаровке. Ты смотри. Ну, один наш, остальные не наши. Саратов, там, скажи, пусть пом... Ты туда мне, блядь, наведи, нахуй, на эти, блядь, танки ебучие. Я их смотрю, что ты орешь, нахуй. Спроси, Сахалин наблюдает? Ой, Да они видели. Птуром, работайте, пизда. Птуром, работайте. Когда наблюдают... Блять, пусть поддержат чем, пусть что-нибудь накрывают сапогом, пусть если, когда видят технику сапогом или... Сапог, видишь технику в поле. Сапог, видишь технику в поле. Там пулеметчиком скорректировал огонь. Блять, Скажи, пусть АГС накрывает туда эту же лесополку, похуй. Хорошо, что-то въебали. Въебало, задымился.
еще земля поднялась. Нет, въебали первую. Блять, да бэхи с СВТ можно проебашить. Ну что-то прилетело в танк! В Укропский, блядь! Я по укропам говорю, по нашим нахуя я буду говорить информацию. НЦВТ достает, спроси. НЦВТ достает. Первый, хуяйте с НЦВТ, пулемет. По бэхам. По технике. Да, принял, отправляем две. Сапог тоже пускай работает. Сапог, так, внимание. Бля, отъезжай, братан, ну нахуй ты стоишь там? Второй Укропский. По нашему кодеру не стрелять. Второй, блядь. Куда он едет, блядь? Он камикадзе. Чё по НЦВТ, не спроси. Мужичок, явитесь, прием. Не работает. Блядь, ебать, накрыли нахуй. Четыре техники сразу, прям, ай, блядь, я ж, сука. Ты видишь, а? Хуярим. Блять, и танк хорошо поклал. Молодец, сука. Блять, ебать он Рекс, сука. Просто пизда. Где Рэмбо? Смотри, он плохо. Еба, башня нахуй отлетела у пидораса ебаного. Пусть поддерживают нашу. Еще НЦВТ. Пусть поддерживают. Скажи, танк вывели из строя один. Танк отлетел в Укропске. Пусть прикрывают. Спроси сапог АГС еще есть, пусть туда. Второй танк нахуй разлетелся, Укропский. Минус два танка у них. Еще, ой, бля, хорошо, нахуй, пизда им, все, им пизда. Скажи, наблюдаю. Блять, охуен. И меня ж мурашки, там пизда им нахуй просто. О, и меня ж, сука, трясет нахуй. Бля, где пацан наш, ебаный в рот, брат? Вот он. Блять, он еще стоит, сука, ебать он. Герой России нахуй будет в натуре. Блять, он еще ездит и хуярит по нему. Ебать, бля, ой, сука, красава. Вообще камикадзе, он притык нахуй. Да, он в одного ебет все нахуй. Че по нашим, спроси, че у нас, че по расходу? Спроси. Отъебывает, да, наш? Да. Что, пусть нахуй, он уже сделал. Давай, откройте. Наш откатывается. Блять, не интересует, блять. Им пизда всем там пришла. Пизда, они 4 техники стали, нахуй все разлетелось. По 124 пока сейчас не наблюдаю них. Нихуя не отходит, они все на 144 стали, их там накрыли. На перезарядку скажи, пусть сейчас наши будут заходить, чтоб не работали. Сейчас наши будут заходить, пусть не работают. Первый. Юрист, все, тихо, на перезарядку. В готовности. С какого пулемета? Это СН... кто заходит? Мой. Это кто заходит? Смотри, там три танка на минах ебалось. Закури их нахуй, чтобы они сгорели, блядь. Они на минах. Иначе они ночью их вытащат, блядь. Птур есть? Нету, блядь. Почему еще должна быть одна ракета? Да ну нахуй. Я понял, мы курили. Ракета у меня кончится. Покажи, где. Понял, все хорошо, заебись. Понятно. Ой, он огонь ведет. Так, звук,
Да, внимание, все танки там подорвались нахуй. Нихуя не вижу. Там пизда всему, я тебе потом покажу. Там все, там пизда. Просто, блядь, вот это видео. Где парень наш? Он обратно едет нахуй с поддержкой. А где эти три танка нахуй? Что, Магрит обратно ебанул, что ли? Да, я ебать, вообще конченый нахуй. Он там на адреналине сидит. Вообще долбоеб нахуй. Он к ним чуть как этот, как камикадзе. Скажи нашим просто, пусть больше не ведут огонь сейчас. Я сказал, что все на перезарядке. Первый, все сидим, перезаряжаемся по команде. Да, они на месте стоят, стреляют. Как понял меня? Да, где он? Упал, еще пару бронеобъектов. Вот здесь он, блядь, где-то. У нас получается, блядь, не разъебашь. Вот это наш. Где? Вон он заехал. Он в лесополку.